слава, слава Господу, слава Богу, рады, рад я, рады мы сегодня видеть на этом месте всех, в Доме Божьем, в Доме молитвы, слава Богу, очень прекрасно, что мы сегодня здесь, что мы сегодня на этом месте, спасибо нашему Богу, знаете, что мы можем сегодня пребывать в Доме Его, Слава Богу, что мы можем его славить, что мы можем его величать, нашего Бога, что мы можем разговаривать с ним, что мы можем слышать его слово. Это прекрасно. Знаете, я всегда задумываюсь, как хорошо, что сейчас такое время, знаете, что от благодать, что можешь в Доме Божьем быть постоянно, да, пребывать в Доме Божьем. И самое главное, знаете, Самое главное то, чтобы мы не оставляли собрания нашего. Как один рассказывал мне, говорит, не могу идти, буду ползти, но к Дому Божьему. Аллилуйя, слава Богу, слава Богу. Так и мы, знаете, мы сегодня здесь, на этом месте, будем славить с вами нашего Бога. Будем слушать Его Слово. Самое главное сегодня, чтобы наши сердца были открыты. Сегодня мы также будем принимать причастие. Это святое святых. Это воспоминание о том, что Иисус Христос не зря жил на этой земле. Не зря прошел этот путь, который он должен был пройти который выполнял волю своего отца. Он выполнял волю отца. Он выполнял волю пославшего. Он всегда говорит, я выполняю волю пославшего меня, моего отца. И он ее выполнил до конца. Он прошел свой земной путь, что ему было положено, что ему было по воле Божией, он прошел его до конца. И он выполнил. Вы... Выполнил ту волю, которая была на него возложено Богом. Аллилуйя. И перед первой молитвой я хотел бы зачитать Псалом. Давайте откроем с вами Псалом 15 и 7, верша, 7 стиха. Извините. 7 стиха. Слава Богу. Я немного здесь, уже видеть. И здесь благословлю Господа вразумившего меня даже и ночью учит меня внутренность моя Аллилуйя всегда видел я перед собой Господа ибо Он одеснуем меня не поколеблюсь оттого возрадовалось сердце мое и возвеселился язык мой даже и плоть моя Успокоиться в уповании. Ибо ты не оставишь души моей в аду. И не дашь святому твоему увидеть тление. Ты укажешь мне путь жизни. Полнота радостей пред лицом твоей. Блаженство и десницы твоей вовек. Аллилуйя. Прекрасные слова. И самое первое, что Давид да, в этом, именно в этом отрывке из Псалма 7 стиха, он говорит, благословлю Господа. Благословлю Господа. Так и мы с вами сегодня в этой первой молитве, когда мы станем на наши ноги, благословим нашего Господа, вразумившего меня, разумившего моего. каждого отец вразумил вразумляет он ведет нас и направляет нас и даже ночью учит меня внутренность моя если господь живет в нас да он даже ночью нас оберегает во снах показывает нам во снах может обличает нас и вразумляет нас так же само ночью. И здесь такие тоже слова. «Всегда видел я пред собой Господа, ибо Он одесной меня и не поколеблюсь». Знаете, я думаю, он видел дела Божьи, дела его в жизни. И знаете, мы та же сама должны свидетельствовать о славе Божьем, о делах нашей жизни. Разве ни у кого за неделю нет ни одного, как бы сказать, свидетельства о славе Божьей? Всегда есть. Я проснулся, я живу, это уже свидетельство о славе Божьей. Что Бог дал мне дыхание, что я сегодня живу, это только благодаря кому? Богу. Что я дышу, благодаря кому? Богу. Слава Богу. И знаете, Ибо не оставишь души моей в аду и не дашь святому твое увидеть тление. Ты укажешь мне путь жизни. Ты укажешь мне путь жизни. Мы все прекрасно знаем место Писания, где говорится, что Иисус сказал, я есть путь истинной жизни. И Он направляет нас. И Он указывает нам путь. Самое главное, чтобы мы и шли по этому пути. А Его путь – это исполнить волю Его на этой земле. Это его путь для каждого из нас. Это самое главное для нас на этой земле. Исполнить волю пославшего. Аллилуйя. Господа. Мы тоже есть посла, по, посла как бы сказать, по-русски посланцы, да, посланцы или как. Да, все посылаем. Мы также и проповедуем Слово Божие, и говорим про Господа. Это проповедь Евангелия. Мы говорим. Мы говорим своими поступками, мы говорим своим словом. На работе мы можем говорить своими поступками. Это тоже мы проповедуем Иисуса Христа. Живого. И давайте сейчас поднимемся на наши. И в этой первой молитве благословим. Благословим нашего Господа. Аллилуйя. Аллилуйя.